Приветствую, друзья мои, зовут меня Степан. Как обычно, знакомлю вас с печками и каминами. Январь месяц на дворе, зима не задалась, точнее не совсем она зимняя. В Москве и в Минске сугробов пока нет. Вот видите, только припорошена слегка земля снегом. Но посмотрим, как очередная печка ведет себя зимой в дачном доме. Объект интересен он сразу двумя вещами. Ну, во-первых, это относительно свежая печка, новая у производителя. И второе, этот дом построен из СИП-панелей. Для тех, кто не знает, СИП-панели — это, по сути, пенопласт. И с двух сторон этот пенопласт зашит в лист ОСБ. Снаружи дом отделан обычным пластиковым сайдингом, но на кровле, видите, лежит гибкая черепица. За моей спиной вы видите дымоход из нержавеющей стали. О нем я расскажу немножко позже и начну рассказ о нем уже изнутри дома. Ну что, на улице, повторю, минус 2 градуса, а в доме плюс 13. Отопления там никакого нет, стоит только наша печка. Пойдемте попробуем ее разжечь и посмотреть, годится ли она для отопления. Друзья мои, знакомьтесь, печка польской компании Kratki, называется она Pekar. Впервые презентована была эта печка компании Kratki во Франкфурте в начале этого года, и весной она стала доступна для продажи. Это, я думаю, что первая или одна из первых печей, которая приехала в Беларусь, поэтому такой немножко нежданчик. Мы сейчас с вами, и я очень надеюсь, что с заказчиками разберемся со всеми ее плюсами и минусами. Печкой здесь уже пользуются регулярно, люди сюда приезжают, и так как с такого серьезного источника тепла нет, здесь только стоят электрические конвектора, вот, то печкой пользуются в том числе для отопления. Ее специально не убирали к нашему приезду, просто вокруг нее чисто, люди очень аккуратные. Но в самой печке есть пепел от предыдущих закладок дров, и давайте посмотрим, в каком состоянии, собственно, печка находится. Что есть пепел от предыдущей закладки дров, он легко просыпается, убирается внутрь. У печи есть ящик для сбора золы, но особенность в том, что вы не сможете его достать, не подняв колосник. То есть слегка вымазать руки нужно будет. Но заказчица 5 минут назад сказала, что заказали они на Алиэкспресс портативный пылесос, как раз для каминов, для того, чтобы прежде чем достать зольный ящик, можно было вот эту пыль верхнюю убрать. Изначально планировали, что здесь станет печка чугунная, но в последний момент все-таки возникли опасения. Дом из, скажем так, горючего материала, да, и хотелось, чтобы стенки печи грелись поменьше. К тому же с этой стороны будет зона кухонная, и для того, чтобы печку не отделять от кухни, тоже желательно, чтобы температура на ее поверхности была небольшой. Давайте про сами габариты. Они классические, есть диаметр. То есть это и ширина, и глубина у печки одинаковая, 52 сантиметра. Высота ее 1,20 м. Ну, она, скажем так, не маленькая. Современная тенденция — это ручка регулировки всего одна. То есть весь процесс горения вы должны, вы можете регулировать всего одной ручкой. Есть особенность у этого механизма, отличается он от других печей, чуть-чуть позже я расскажу чем. Очень интересная вертикальная ручка, удобная для хвата и такой слегка необычный механизм запирания. Вот так это выглядит. В целом нужно поймать какой-то угол и с этим углом подносить и дожимать дверцу к корпусу. Мне, как постоянному пользователю печей, это не доставляет никаких неудобств. Я еще спрошу у заказчиков, нормально, удобно ли им пользоваться вот этой ручкой. Внутри печь отделана керамикой, то есть несмотря на то, что печка стальная, корпус у нее стальной, вся камера горения у нее выложена керамикой. Керамикой
выложен и под, вот эта вот нижняя часть, это тоже керамические пластины, просто они сейчас под пеплом не видны. Года 4 назад, когда компания Кратки только стала выпускать стальные топки с керамической футировкой, с керамикой были проблемы. Насколько я знаю, уже позже Кратки купили цех по производству керамики, чтобы этот процесс как-то, не знаю, контролировать, например. И после этого стали давать гарантию отдельную на внутренние керамические детали 2 года. Что значит гарантия? Ну, что механические воздействия керамика не боится, это раз, и второе, она не боится перепадов температур. Можно даже провести некоторые испытания, взять, разжечь печку на максимум, потом линуть туда стакан воды, и керамика в теории должна остаться целой. Так, давайте еще к устройству немножко углубимся. Если мы заглянем внутрь, то увидим, что нету прямотока. Мы не видим дымовую трубу, стоит керамический зуб, это пламя-приемник, и пламя заворачивает за него, идет вниз, там тоже стоят 2 металлические пластины, она вот такая сдвоенная. Мы когда приехали, она стояла не на своем месте, и я немножко разбирал камеру и поправлял положение вот этого стального зуба. Давайте теперь посмотрим на нижнюю часть. Она, в общем-то, у печи функциональна. Здесь стоит магнитный механизм, на который закрывается дверь. Вот мы ее открываем. И здесь, видите, хозяева хранят совок, щеточку. Ну, это, в общем, сюда собирается пепел. Это я к чему? Что совок и щетка вам все равно нужны, несмотря на то, что у печи есть ящик для сбора золы. Так, что еще мы можем увидеть, открыв эту дверь? Ну, то, что печку к ней можно подключить, подвести воздух извне. Ну, во-первых, можно это сделать снизу, прямо из-под пола, но для этого вам нужно точно определиться с моделью, чтобы ваш подвод оказался прямо под печкой. Либо второй вариант, это, видите, на задней стенке снизу выломать вот этот кружок. Самое время вернуться снова к регулировке, вот к этому рычагу, и понять, что же он делает. Итак, вот полностью открытое положение, видите. И давайте посмотрим, что снизу есть вот такой фланец с шибером. И когда мы ручку передвинем в другое положение, вот в такое, то у нас этот шибер начнет перекрываться. Еще по периметру этого шибера проложена такая силиконовая прокладка, и в теории печка должна полностью глохнуть, потому что воздух в нее поступать не должен. Итого, регулировкой подачи воздуха вы не регулируете, куда воздух пойдет больше, под колосник, в центральную часть или на стекло. Вы просто увеличиваете или уменьшаете общий объем подаваемого воздуха. В более дорогих моделях, когда вы перекрываете подачу воздуха, то у вас воздух сначала убирается с колосниковой решетки, он перестает туда поступать, и больше поток стремится на стекло. Но это все возможно. Мои домыслы, мы сейчас разожжем печку, и если вам просто нравится, как она работает, горит и регулируется, то вполне возможно, что она ваша. Друзья, недавно у нас стали появляться обзоры, когда мы стали приезжать, смотреть, в каком состоянии находится стекло, и пробовать просто за счет температуры внутри топочной камеры эту сажу очистить. У меня с собой есть классные дрова, и я верю, что такое возможно. Поэтому давайте так, стекло не моем, разжигаем печку и будем смотреть, что будет происходить. Самые удобные дрова для этой печи размером где-то 25-30 сантиметров. 25, видите, ложатся так, ну, а поперек лягут, скорее всего, 30 сантиметров. Так, мы сложили традиционный колодец. Давайте проследим за тем, чтобы шибер был в открытом положении сверху.
и можно поджигать. Но даже не поджигать сразу, а для начала мы чуть-чуть прогреем дымоход. Вдруг там есть воздушная пробка, чтобы дым не клубился в камере горения. Буквально, может, минутку или две. Если у вас вдруг нет горелки, просто положите сюда за зуб газету, подожгите ее, и тоже дым пройдет. Вы увидите, газета начнет вылетать в трубу, ее начнет затягивать. Ну и все, и поджигаем. Дрова сухие, поэтому разгораются очень быстро. Еще хочу обратить внимание, что на двери стоит пружинка, механизм, который возвращает дверь обратно. Это намекает на то, что печку не следует использовать в открытом положении. А еще смотрите, интересная особенность, хотя пока не показатель, мы посмотрим, как это будет выглядеть потом. Пламя прямо сейчас очень круто забирается туда за зуб, стремится, и вот при открытом положении нет никакого подброса дыма. С одной стороны, это здорово. Представляете, печка вертикальная и не подбрасывает дым. Это редкость. Вот. Но с другой стороны, дыму мало что препятствует к уходу в дымоход. В современных печах может стоять сразу несколько зубьев, там 3 или 4, и при открытой дверце они почти наверняка дымят. Зато они максимально долго огонь, пламя, тепло оставляют внутри топочной камеры. Здесь при естественной тяге, обратите внимание, пламя стремится прямо, заворачивается вот туда за зуб. И находится оно уже в этом положении не в керамической топочной камере, а в стальной. Можно не держать дверцу приоткрытой, пламя уже интенсивное, и дверцу мы закрываем. Единственное, что ручку регулировки ставим сразу в максимальное положение. Так, друзья мои, мы 10 минут назад всего разожгли, было 13,5 градусов, сейчас видите на градуснике электронном 14, вешаем его сюда, вот в его исходную позицию, и посмотрим, что через 1,5 часа здесь будет в доме. Хозяйка только что сказала, что за 3 часа они обычно температуру в доме поднимают до 18 градусов. Мы были сейчас на 2-м этаже, там температура в комнате 8 градусов. Почернел внутри зуб, почернела камера горения. Через какое-то время должна она выгореть. Вот, давайте посмотрим, в каком состоянии камера сейчас. Ну и есть у меня подозрение, что все-таки сажа со стекла уйдет. Невозможно при таком жаре стекло оставаться грязным. Дрова сгорают прямо на глазах. Уже от нашей первой закладки почти ничего не осталось. Камера горения, надо сказать, пока сильно не изменилась, она по-прежнему темная. Кто следит за обзорами современных печей, знает, что к концу первой закладки, через 40 минут после растопки, камера обычно уже полностью светлая. Давайте расскажу про дымоход. Здесь все относительно просто. Дымоход здесь идет вертикально вверх, он не подключен ни к какому тройнику. Труба отсюда и идет до самого верха. Значит, давайте поговорим про последовательность. Вот этот первый элемент – это антиконденсационное кольцо. Пару лет назад ввели мы его очень активно в обиход, пользуется оно теперь спросом. Оно что делает? Переворачивает подключение с дыма на конденсат. То есть весь конденсат, который может образовываться в трубе или влага, эта влага вся стекает в печку.
Следующим элементом мы поставили шибер. Шибером здесь пользуются тогда, когда печка уже прогорела, его закрывают просто для того, чтобы тепло дольше оставалось в помещении и через печь не могло выйти наружу. Дальше идет метр одностенной черной трубы. Здесь мы используем трубы польской компании Darka, стальные, 2-миллиметровые и покрашенные термостойкой краской. Классическая ситуация, когда одностенная труба переходит в сэндвич-трубу, делается это на расстоянии примерно 30-40 сантиметров от потолка, для того, чтобы под потолком находилась уже более охлажденная часть дымохода. Вот этот элемент дымохода называется старт-сэндвич. Это как раз переход с одностенной трубы на двухстенную. Дальше идет сама сэндвич-труба, пластина или экран защитный, как еще называется. И такое декоративное кольцо, эта штука называется юбкой или косынкой. Изначально вот эти элементы сэндвич-трубы и этот экран, они были блестящие, они выполнены из нержавеющей стали, и мы их здесь красили по месту. Производители часто предлагают уже окрашенные трубы, обычно разница в цене составляет всего около 15%, но вот эти стартовые элементы для нас привычнее красить уже здесь на объекте. Почему, я вам легко объясню. Дело в том, что стартовый элемент вот здесь, на нем самая высокая температура, и она может превышать 200 градусов вот на этом элементе старт-сэндвич. А трубы, которые обычно предлагают производители, это трубы в полимерной окраске. Краска полимеризуется как раз при температуре немножко выше 200 градусов. И эту температуру легко можно превысить вот на этом стартовом элементе. Для того, чтобы краска держалась дольше, мы зачищаем, обезжириваем поверхность и красим термостойкой краской здесь по месту. Очень часто задают вопрос, какие трубы конкретно мы используем. Ну, здесь, на этом объекте, мы предложили и использовали трубы компании Крафт. Крафт — это российский очень крупный завод по производству дымоходов. Выпускают они две основные линейки. Одна бюджетная, называется Феррум, и другая Крафт. В чем отличие между Крафтом и Феррум? Феррум использует недорогую 430-ю марку стали. Это сталь ферритная, она не любит конденсата, не любит кислот. Она, иначе говоря, просто ржавеет, хотя выдерживает достаточно большие температуры. 304 или 316 марка стали, это стали аустенитные, они как раз очень устойчивы к кислотной среде. Сам производитель на продукцию под маркой Феррум дает гарантию 1 год, и на продукцию под маркой Крафт дает гарантию 10 лет. Один небольшой нюанс. Если вы выезжаете вдруг в Европу и интересуетесь, сколько же стоят там трубы, из чего они сделаны, то вы обнаружите, точнее вы не обнаружите вообще труб из 430 марки стали. Не применяются они там. 304 марка идет для газовых котлов, а 316, та, которая установлена здесь, она применяется на всех твердотопливных приборах. Ну а сварной шов у трубы должен в идеале выглядеть вот так. Ну, во-первых, он тоненький, во-вторых, он протравленный. И, соответственно, вот по этому шву труба гнить не будет. Еще особенность линейки Крафт, что там не только внутри 316 марка стали, но даже наружный металл — это 304 сталь. Я в своей практике сталкивался с таким явлением, что 430 сталь, особенно если сварка была не очень хорошая, то снаружи она может со временем ржаветь. Да, так бывает, что нержавейка ржавеет. Ну что, печка ведет себя необычно, потому что обычно, когда я сжигаю где-то 3-4 полена, тут уже все светлое. Вот. Но пока печка, как мне кажется, не вышла в свой рабочий режим, хотя внутри камера горения должна была уже прогреться. Ну что, давайте немножко пофорсируем. Я положу сюда 3-4 полена. Это большая загрузка дров, прям серьезно большая. Я уже начинаю догадываться, в чем особенность работы конкретно этой печи, почему она ведет себя не как большинство современных печей. Есть конструктивные особенности у нее, но постараемся их победить.
И вообще касаемо этих особенностей, именно они позволяют сейчас дыму не выходить внутрь. Схватываются дрова просто мгновенно. Тоже неудивительно, потому что на максимум сейчас открыта подача воздуха. Сейчас буквально еще несколько секунд дрова хорошенько схватятся, и буду убирать задвижку из этого положения. Так, давайте найдем крайние точки. Вот крайний минимум, вот крайний максимум. И давайте на какую-то условную середину выставим. Чем плох постоянно максимальный режим? Ну, дело в том, что пламя у вас, когда имеет нижний подсос воздуха, то есть нижнюю подачу воздуха, оно стремится быстро в дымоход, оно не остается внутри, и есть вероятность, что просто не создается большая температура в топочной камере. А у нас, напомню, с вами задача попробовать очистить стекло от сажи за счет температуры внутри камеры. Ну, судя по пламени, я вам скажу, что вот этот второй стальной зуб, который находится за первым керамическим, он просто необходим, потому что если бы его не было, то пламя вот прям целиком, оно бы шарашило в дымоход. Температура там была бы, конечно, космическая. Я не знаю, на самом деле Кратки заявляют для этой печи аж 82% КПД. И я лично своими собственными глазами видел такую станцию, которая меряет различные показатели прямо в лаборатории на заводе. Честно говоря, хотелось бы однажды попасть в какую-нибудь независимую лабораторию, скажем, где-нибудь в Скандинавии, в Дании, Швеции или в Норвегии и затестировать хотя бы даже инкогнито печки разных производителей и сверить их по каким-то идентичным параметрам. Зачем я заложил аж 4 бревна, и печка вполне способна была бы работать на одном или двух. Но вы видели все прекрасно сами, что когда там лежит одно или два полена, то в камере просто не создается достаточная температура. Дрова прогорели, а камера по-прежнему черная. И вот сейчас на такой загрузке дров я убрал чуть ниже среднего, сейчас сделал регулировку подачи воздуха, и камера наконец начинает потихонечку очищаться. Сейчас я убрал задвижку вообще на минимум, то есть подача воздуха в камеру горения минимальна. Печка полностью не потухла. Помните, мы когда смотрели с вами подачу воздуха внутрь, то увидели, что там есть даже такой силиконовый уплотнитель. То есть если бы это было единственное отверстие, через которое поступает воздух, то скорее всего печка бы мгновенно прям затухла. Вот. Но она все равно продолжает гореть, хотя делает это уже не настолько интенсивно. И языки пламени, посмотрите, они все равно уходят за зуб. Хотя, если честно, вот по таким личным ощущениям, вот это самый правильный режим горения. То есть есть такая вероятность, что вот эту печку уже после розжига нужно загружать несколькими поленьями и уводить режим горения в минимум. Тогда пламя становится спокойным. И посмотрите, что... Давай-ка покажем, я приоткрою дверь. Сажа не ушла полностью, но частично. Вот здесь вот было пятно. И именно в таком режиме это пятно стало потихоньку уходить. Сверху полностью оно не очистилось. Но вот здесь сажа выгорела. Есть у такого положения дел обратная сторона. Сейчас, когда мы общались с заказчиками, то оказалось, что печь в доме стала работать как вытяжка. Что это значит? Что в доме все-таки работают электрические, обогреватели иногда. И когда люди приезжают на выходные в дом, то через печку слышат такой свист и гул. И это при том, что стоит подача воздуха с силиконовой прокладочкой снизу, и сверху стоит еще шибер для того, чтобы как раз вот снижать вот это явление. Сейчас вот при таком медленном режиме работы 280 градусов.
показывает пирометр на выходе из трубы на минимальном режиме. Если открывается, ну, скажем, в центральное положение, мы с вами чуть-чуть позже сможем это проверить, то, скорее всего, вот здесь показатель даже на наружной стенке дымохода будет повыше. Кверху, естественно, труба остывает. За 1 метр теряет приблизительно 100 градусов. Да, ну и вот начало сэндвича 70 градусов. Ну и давайте проверим наружные стенки печи. Если я соврал, то руки мои останутся на ней. Итак, смотрите, я в целом могу ее касаться, трогать. Вот здесь вот она вообще холодная, ну там, где начинается камера горения, вот здесь. К ней можно прикоснуться, но температура высокая. Вот здесь я думаю, что около 80 градусов будет. Пирометр врет. Ну вот 75, 80 градусов вот здесь на задней стенке. Плитка, ну она не холодная, но она едва-едва теплая. Самая теплая часть плитки находится ровно вот где-то от метра до 1,30 м. Ну и напротив дымохода плитка тоже теплая, что ожидаемо. Так, вторая закладка дров прогорела. Мы ставили перед собой несколько целей. Первое – это очистить камеру горения по максимуму, для того, чтобы она снова стала светлой, то есть, ну, чтобы сажа ушла с керамики. И второе – попробовать по максимуму очистить стекло. Так, давайте посмотрим, что керамика действительно стала белой. Там есть какие-то пятнышки, но это уже несущественно. Основная часть стала белой. Ну и давайте посмотрим на стекло. Оно очистилось, но не все. И самое странное, что не очистилась вот эта вот верхняя часть, а именно туда, сверху на стекло должен был подаваться воздух. И также мгновенно камера темнеет. Выводим печку в максимальный режим, чтобы максимально почувствовать вот этот вот эффект изменения пламени. И теперь давайте в крайнее положение на минимум. А теперь обратите внимание, что мы не видим струящегося пламени вот здесь сверху. А пламя заворачивается за тот самый зуб. И это легко объяснимо. Возможно, производитель со мной не согласен. Но вот этот каминный зуб следовало бы продлить немножко дальше. Слишком рано пламя подхватывается и уходит в дымоход. Даже не уходит, а убегает и улетает. Посмотрите, что нижняя часть печи чистая. Нижняя часть стекла полностью чистая. Там создается температура высоченная, даже без подачи воздуха на стекло. И просто за счет этой температуры сажа там не оседает. И этой же температуры печки не хватает сверху. И если бы зуб был продлен немножко дальше до стекла, то, скорее всего, температура вот здесь была бы выше. Еще один момент, странный, на мой взгляд, это само устройство вот этой губы или направляющей, которая должна, по идее, направлять воздух на стекло. Но по факту именно напротив нее стекло остается черным. Соответственно, вот этот зуб, скорее всего, нужно было сделать под наклоном. И более того, подать большее количество воздуха на стекло. И тогда бы эта защита воздушная, она бы работала. Чего мы на самом деле пробуем добиться, говоря о регулировках. Вот сейчас опять открыл на максимум, уберу на минимум. Вы увидите, как изменится рисунок огня, и следом я сразу в видеоряд тоже поставлю печку, тоже какую-нибудь другую, у которой тоже мы убираем подачу воздуха и смотрим, как пламя реагирует на регулировку там. Итак, ну жар идет, конечно, сумасшедший. Ух.
Так. Ну и давайте посмотрим альтернативный вариант. Понимаю, что печи, мягко говоря, несопоставимы по цене, но и претензии у поляков тоже были не слабые. Вот еще один пример реакции печи на регулировку. И снова обращаем внимание, что воздух очень акцентированно подается на стекло сверху. Благодаря этому мы и видим этот необычный эффект верхнего горения. Полтора часа мы топим печку. Температура сколько была? 14 градусов. Да? Сейчас 24. Она сильно пляшет, то есть возле окна она где-то 23, и тут чуть не 30 градусов. Когда я поднимаю термометр под потолок. Ну вот она резко растет, 25, 26, 26,5. Ну, в общем, комнату здесь, наверное, около 25 квадратов печка успела нагреть, и сейчас воздух еще прогреется и начнет уходить через этот проем, и рано или поздно окажется наверху. Еще раз возвращаюсь к вопросу, потому что вот сидят напротив заказчики, спрашивают, какой минус в том, что печка работает там на большом огне. Ну, повторю и для вас, и для зрителей, что есть два таких узких места. Первое место — это колосниковая решетка, и там сейчас создается очень высокая температура. Просто колосник может выгнуть, и его придется менять. Это не очень хорошо. Это первое. Второе, вы видите, что у вас огонь стремится в дымоход с очень большой скоростью, и, скорее всего, прямо в дымовой трубе пламя. Увеличивается температура внутри как минимум на 100, а то и 150 градусов. Лучше этого не делать. Это, к слову, может спровоцировать еще и возгорание сажи, если не чистить дымоход регулярно. Что удалось выяснить по поводу ручки, к ней очень долго привыкали заказчики. Вот, она очень понравилась внешне, когда печку выбирали. Я сейчас отвлекаюсь за кожаной советской перчаткой. Есть сварочная. Знаете, вот такая штука. Удобно, удобно. Сварочников просто нету с миниатюрными руками, поэтому вам неудобно. Но вообще удобно сварочной перчаткой, можно прям туда в глубину засунуть полено и там его поправить. Итак, вернемся к ручке. Она не охлаждается, хотя есть у меня опыт эксплуатации ручек, которые продуваются. Здесь стоит трубка не заглушенная, тогда воздух свободно циркулирует по ручке, и ручка так не нагревается. Вот. И что нужно сказать, нужно наловчиться, чтобы дверь открыть-то не проблема, и она достаточно легко открывается, а вот с закрыванием могут быть вопросы. Она очень прилично нагрелась, потому что вот эта перчатка, она у меня прямо прилипает к ручке. В комментариях иногда появляются люди, которые говорят, я печку сварю сам. Друзья мои, зеленый свет. И если буду где-то поблизости, я бы даже заехал и отснял, что получится у вас самостоятельно. Потому что Кратки — это огромный завод, который постарался сделать печку, как они думали, ничем не уступающую печам скандинавским. Все эти рассуждения, они должны быть через одну очень-очень четкую заметную призму. Это призма цены этой печи, потому что она не просто дешевле, а прям существенно, иногда в разы дешевле, чем ее дорогие скандинавские аналоги. Заказчики подсказывают, улыбаются, сидят, говорят, нам печка нравится, и свою функцию сидеть, смотреть на огонь она выполняет. Более того, она и подогревает этот дом, в котором, я напомню, пока не установлен ни котел. А чем будете топить дальше? Электричество. Пока.
Атомная электростанция. Если вы не в курсе, тут под Островцом атомная электростанция выросла, так что скоро все будем жить на электричестве. Какой совет хочу дать? Не смотрите на чистые характеристики, которые написаны в магазине на печке, они могут не соответствовать действительности. И даже устройство, которое якобы заявлено производителем, в реальности может дать совсем другую картинку огня, и к печке нужно будет приноравливаться. По этой причине мы ездим ко многим нашим заказчикам и стараемся тестировать практически все печи, которые продаем, чтобы ни для нас, ни для вас не было потом сюрпризов. Где можно подобрать печку, проконсультироваться? Есть у нас магазины в моем дорогом любимом городе Минске, есть магазин с действующим камином в Москве, есть у нас офис в Санкт-Петербурге. Приходите, с удовольствием будем подбирать вам печку. Если хотя бы что-нибудь из этого видео было для вас полезным, обязательно не забывайте, ставьте лайк, подписывайтесь. Ну а какая печка подойдет конкретно вам, Степан знает. Всем счастливо. Пока.